Небо над нами зависло. Сколько мне ждать, когда ты успокоишься? Внимание твое, это моя утопия. Ты заявляешь, что все будет как было, и в этот момент мою улыбку смыла. Как мне понять, что все это не со мною? Заплатил бы за это двойною ценою. Тебе прямо под кожу пробьется стук барабанов. На каждого Тарантино найдется свой Балабанов. Тебя затрясет, как задницу с бразильских карнавалов. И я вскрою твою голову, сожру всех тараканов. А пока тлеет гашиш, не строю грандиозных планов. Сколько дохлой рыбы спрятано в мешке у пеликанов. Тебе прямо на лицо или в бумагу для журналов. Из каких-то